Ребята, сейчас выходит сегодня второй сезон фильма «Стук». Он будет интереснее, может, чуть подлиннее и страшнее. Ну, и я желаю вам всего хорошего, приятного просмотра. Ой, где это я? Здесь же... Ну, надеюсь, спуститься. Нет. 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 Тут никак уже нельзя спуститься. Нет, нет, нет. Я тут боюсь даже идти. Сюда. Сейчас пробью. Сейчас пробью. Все, он здесь будет. И сюда в любом случае надо будет как-то спуститься. Я ничего не вижу. Я никогда так не боялся. Вообще никогда. Я чуть не упала, тут скользко. Аккуратно. Тихо, тихо, тихо. Я здесь буду выживать. Жить. Как мне на этом осколке большом жить? Хорошо, да хоть бы я вот на вот тот осколок. Туда хотел, в тот осколок. Нет, я не хочу. Не делайте так много. Вот так и вперед сказал. Да, не туда. Ой, воды. Хватит? Откуда? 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 Капот откуда? нашем смехе и в наших слезах и пульсации вен. Перемен. Мы ждем перемен. Электрический свет продолжает наш день, коробка от спичек пуста. Но на кухне сидит скрипок, горит газ. Сигареты в руках, чай на столе. Это снова. Больше нет ничего. Это не только паучок. Там зомби. Наши сердца. Требуют наши
наших глазах. В нашем смехе и в наших слезах и в пульсации. Перемен. Мы ждем перемен. Можем похвастаться мудростью класса, умелыми жестами рук. Нам не нужно все это, чтобы друг друга понять. Сигареты в руках, чай на столе, так замыкается. И вдруг нам становится страшно что-то менять. Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах и в пульсации. Перемен. Мы ждем перемен. Чувствую, меня что-то влечет. Тихо. Нет, ты чё? Ай! Надо. А как лава сама появилась? Я нет. Ведро, вода. Я ничего. Твою мать. Я что-то вижу. Я что-то вижу. Тихо. Нет. Я не могу. Так. Помогите. Заболел, походу. Кора пропала. Мама, простите, у меня голос пропал. Я не могу ничего поделать. Я опять на эти напряжу. Ладно, я пошел открыть поле. Сейчас меня летит. Это стекло, когда я задел бухал. Или нет, потому что так много зель. Неплохо, помогите. У меня выхода нет, мне негде жить. Уже не могу никак жить, если даже буду
деревне ничего не изменится. В деревне вроде ничего нет, я уже не помню. Я пойду искать, раздеваться в деревню. Ничего не вижу.